Здесь Духово присутствует, усадьба, отчий дом. И рисовал без устали, что виделось кругом. Кручу тропинка узкая, и вековая ель тревожит душу русскую и прежде, и теперь. Здесь был его родной очаг, талант, терпение, труд. Кузина в солнечных лучах, заросший тиной пруд. Как много сделать он хотел, но не хватило сил. К несчастью уж такое дел талантов на Руси. Но новый век, и новый год, и новый день придет. А Тумаканова сирень по-прежнему цветет. Спасибо большое за внимание. Приезжайте к нам еще, когда мы переедем в другое здание. Вот не знаем даже, мы уже обещали.